Мне тоже не нравится, что к нам вглубь прилетают. Очки такие, дали мне очки. Я первый раз одел, у меня вот, А в чем величие-то? Вот в чем величие? Деньги это идея. Деньги это Бог. Знаешь, сколько я людей расписала? я за свою жизнь только не расписала. Да, да, серьезно, серьезно. Вот мобилизованных. Они прям как эти начали, что билет, Распишите. Срочно, срочно, срочно. Это может быть тоже величие. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова і Я надзвичайно рада вас вітає в ефірі чи каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Хоча я б сказала, що тепер це посібник по російським бідам. Про що йде мова? Зараз я вам все поясню. Але ви перед цим не забувайте лишати нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. І найголовніше, давайте врешті доб'ємо баночку в підтримку 67-ї окремої механізованої бригади. Нам лишається трошки більше ніж 20 тисяч для того, аби закрити збір на ремонт автотранспорту та закупівлю автономної системи живлення на Фронт, тобто фактично рахуйте, що таку собі маленьку розеточку, яку ми з вами чудово знаємо, як EcoFlow і не тільки, яке допомагає військовим виконувати всі необхідні бойові завдання, підзаряджати все необхідне для дронів, і не тільки кожна ваша копійка, кожен ваш донат має значення і дуже допомагає нашим хлопцям та дівчатам на фронті. Тож дивіться нас, слухайте і обов'язково донатьте. Тим паче, що коли я сказала про посібник біт, я у прямому сенсі значення використовувала саме це поняття, тому що Біда, як відомо, не приходить одна. У росіян біда через свої системи протиповітряної оборони, і у їхніх друзів у іранців проблеми через російські системи протиповітряної оборони. Системи виявилися не сучасними, неефективними і непрацюючими. Перші це відчули і зрозуміли самі росіяни. Я думаю, що до речі. Ізраїльтянам теж було дуже корисно і цікаво вивчати досвід, як Збройні сили України виносять російські протиповітряну оборону, як б'ють в тил Росії, показуючи, що системи не працюють. Ну і звісно, вся ця інформація знадобилася для того, щоб все винести з території Ірану. Тож тепер ми маємо якраз і гнів головного російського пропагандиста Соловйова, який горить через те, що в Росії щоденно, в буквальному сенсі щоденно є прильоти в тил самої країни. Б'ють по промисловим об'єктам, виносячи всю воєнну машину Російської Федерації. І єдине, що цікавить Соловйова, то хто за це понесе відповідальність? Мені дуже не подобається, що к нам в прилітають. я жду, коли ми наконець приймемо системне рішення. Тому що я задам просто вопрос, а хто відповідає за ПВО внутрі країни? І ми не знайдемо на нього відповідь. Кто должен отвечать за то, чтобы были прикрыты промышленные объекты? Как это возможно? Как привести в порядок законодательство? Потому что, ну хорошо, если у нас средство ПВО упадет на какой-нибудь жилой дом, кто за это будет отвечать? У нас закон это описывает, позволяет. Нам нужно возвращаться к Советскому воздушному кодексу. Наше ПВО, оно лучшее в мире. Оно глубоко эшелонировано. С земли ударные звенья боевых вертолетов и их воздушного проводника прикрывают панцири, которые контролируют всю воздушную обстановку и точно знают, свой в небе или чужой. Нам нужно возвращаться к Советскому воздушному кодексу. Велич Россия, вона буквально в дребницах. Ні, не в тому, як воюють в СВОшники, чи в тому, як виглядає військово-промисловий комплекс, не працюючи ППО, і не тільки велич Росії в тому, який стан здоров'я винозинця Путіна, а дід пишається тим, що він максимально здоровий і постійно проходить чекапи. Далі велич Російської Федерації вона проявляється у розкопках. Навіть археологи в дрібницях можуть підтвердити наскільки Росія велика, хоча сама Російська Федерація, як ви розумієте утворилися в тому самому стані, як сьогодні, з 91-го року. Але це ніколи не заважає Путіну навалювати, що Месопотамії ще не існувало, що Єгипет був у зародишу, а Росія вже була великою. Нові аргументи – в студію. Усі час було єдиниця. Літ 5-6 тому прийшов перевірятися, буває, десь 0,9 стало там. 0,8, 08. вот можно было бы даже Очки такие, дали мне очки. Я первый раз одел, глава голова закружилась, думаю, но ну, если я сейчас них не сниму, то буду ходить, и все оставшееся уже не совсем так, но... <смирное> Я не знаю, так или нет, но действует. <смирное> Свободно читая, без всяких проблем. Техосмотр но, нужен но, даже да. самому а, а, лучшему. Техосмотр проходим регулярно. <смирное> <Да>. <смирное> Каждый год чек это все это, целые двое суток этого посвящено. Да. Каждый год. Здоровья вам. Вам. Всем. вам всем здоровья и успехов. Уважаемые коллеги, в заключение позволю себе оттолкнуться от того, что было только что сказано, некоторыми из выступавших и награжденных, например, было упоминание о раскопках в Новгороде. Я там бывал и в Новгороде, и, и в Приладыжье. И объекты материальной культуры точно и достоверно говорят нам о том, что Россия изначально с первых своих шагов складывалась как многонациональное государство. И вот те этносы, которые проживали на северо-западе России, они жили, и об этом тоже говорят предметы материальной культуры, жили в гармонии и согласии между собой. Вместе решали возникающие проблемы и стоящие перед ними задачи. И наша страна, наш огромный государственный корабль, его паруса наполнялись вот тем вдохновением, о котором здесь тоже было сказано. И он двигался вперед, укрепляя свою государственность, свои ценности, которые стали традиционными на протяжении более чем тысячи лет. Укрепляли науку, образование, обороноспособность, создали ядерный щит. И все это говорит о том, что весь наш народ, многонациональный народ России, он всегда был, всегда был вдохновлен общими интересами, интересами страны. А наши сегодняшние герои труда, лауреаты, они как раз те люди, которые или такие люди, которые всегда шли впереди и увлекали за собой тысячи и миллионы людей. Я хочу выразить еще раз слово благодарности вам за вашу работу, за ваш подвижнический труд и пожелать вам новых достижений и успехов. С праздником! С Днем России! До речі, що здається, сама Росія далеко не всім пахне своєю величою. Ну, зрештою, далеко не всі росіяни готові сприймати всю інформацію із пропагандистських телеканалів за чисту монету. Вони можуть і порівняти ту велич, яку їм продають пропагандисти, із тією величою, якою вони стикаються в своєму повсякденному житті. Самі росіяни це порівнюють. Кажуть, подивився здраночку телевізор. Там якийсь місцевий депутат вітає всіх росіян з Днем Росії, кричить, що країна велика і могуча. А далі ти порівнюєш, як живуть, наприклад, пенсіонери, які протерміновані продукти збирають на смітниках. Хіба чи схоже на велич? Далі це непомірні ціни, вартість комунальних послуг і геть маленькі зарплати. Це теж хіба про велич. Чи можливо велич в тому, коли з пропагандисти збирають гроші на СВО? Багато західних країн мають свої проблеми. Звісно, мають і бідних, і бомжів, і ті, хто не має коштів на те, щоб оплатити собі медицину. Але в цілому система побудована так, щоб попіклуватися про кожну людину. Ба більше ніхто на заході не кричить про свою велич. Тож, здається, та сама велика Росія. дали больше, потрапляя в око недорогим россиянам. Сейчас утром смотрел телевизор, переключал канал, наткнулся на поздравление одного депутата. Как он в микрофон орет, поздравляя всех россиян с праздником, кричит, что мы великая держава номер один во всем мире. А у меня вот вопрос: а в чем величие-то? Вот в чем величие? То, что у нас пенсионеры на мусорках по утрам за просрочку дерутся, это величие? То, что у нас квитанции ЖКХ приходят больше, чем зарплаты, это может быть величие? Или как по центральным каналам собирают деньги детям на лечение, смс-ками. Ведущая озвучивает всю проблему, что ребенку нужно собрать деньги, при этом получая из госбюджета миллионы рублей. И это величие может быть. Или в регионах, как скорые, не могут проехать. И это может быть величие. Или так же, как в регионах люди без газа живут годами в бараках, которые уже сгнили давно, после войны здания стоят. И это может быть величие, вы называете. Какое величие, о чем вы говорите? Или как сейчас у нас специальная военная операция проходит, и в регионах люди во всех собирают туда дроны, вещи ребятам нашим, технику, машину туда отправляют, там Нивы старые там варят, переваривают, красят и отправляют туда, чтобы хоть как-то передвигаться, старые квадроциклы, УАЗики, там Нивы все старые собирают и отправляют хоть как-то им помочь там, Це може бути теж величе? Віліке. Всіх з праздником, друзі. Всім хорошого дня. Ну і звісно, яка ж велич без духовних цінностей. У Соловйова пропагандисти розпинаються про те, що виявляється на Заході Бог, мати, ціль, мета, скрепа, зрештою, це гроші. У той час, як для руского чоловіка, звісно, ні. Ну так, саме тому в кожному російському регіоні почали піднімати вартість. Підписання контрактів і заганяти росіян на СВО не через страх, що щось станеться із батьківщиною, а через виплати тих самих СВОшних грошей. Мовляв, на Заході нікого нічого не цікавить, ані тільки гроші. Але саме у російських пропагандистів найвищі зарплати. Саме оточення Путіна наживалося як до війни, так і під час війни. А воєнний злочинець Путін вважається у світі найбагатшою людиною. Ну да, звісно, Гроши то не скрепа для россиян, и, звісно, россияне служат не за гроши, а за великі цели, за какие только никто назвать не может. Деньги это идея, деньги это Бог, они над всем главенствуют, они являются абсолютом. Вокруг этого выстроены псевдорелигиозные институты. Вот вы говорите, иногда мы не можем понять, а какая логика, так сказать, а логики нет, это псевдорелигиозные институты, которые как бы, да, под собой имеют, ну, достаточно простроенную философию, достаточно простроенную, так сказать, структуру, свои ритуалы, своих, так сказать, священников и служителей, своих адептов, фанатов, маньяков, там и прочее, и прочее, и прочее, при этом будучи абсолютным отрицанием идеи Бога как такового, да. И этим пронизан современный мир, потому что такого не было, на мой взгляд, вообще никогда в истории человечества. Вот такого поклонения материальному, об, обожествления денег, обожествления, так сказать, культа потребления и, и прочее, прочее, прочее. В нашей стране это усугубилось распадом, так сказать, идеологических систем, да, и тем, что в 90-е годы нам эту идею и продали как абсолют. Ну, что на самом деле идеология 90-х, это и есть идеология абсолютного, так сказать, поклонения деньгам. Может быть, даже в нашей стране был поставлен, так сказать, один из радикальных экспериментов, потому что именно сюда это было продано в 90-е, инкорпорировано, как абсолютная идея. Вот есть только деньги, они оправдывают все, они мирило добра и зла, а из, э, исходя из этого, вы делаете все остальное. Поэтому мы там иногда, так сказать, думаем, ну как же так, вот, вот сейчас вот СВО, да, вот они отреформировали армию так, что оптимизировали расходы, вот, так сказать, там, нечем воевать, или, так сказать, многие вещи, тут. Развалились? Почему? Потому что никого не интересуют никакие цели, кроме идеи денег как таковой. Что касается России, в преломлении нашей истории надо понять простую вещь. На самом деле духовная и материальная борется и боролись всегда, но в преломлении к нашей так сказать, стране идет борьба двух подходов. Все-таки Россия ⁇ это цивилизация с неким самодостаточным смыслом, который опирается на духовные корни, или это бизнес-проект или это бизнес-проект. Если это бизнес-проект, на чем так или иначе настаивают люди, так сказать, идею денег, ставящие в главу угла, денег как цели, а не как средства, тогда с этим бизнес-проектом можно делать все, что угодно. Тогда на самом деле ни люди, ни производство, ни суверенитет вообще не являются ценностями как таковыми. Поэтому, так сказать, вы им про Фому, а не про Ерему, так сказать. Вы им про зеленое, а не про квадратное, как бы, да? То есть это как бы не пересекающиеся, так сказать, плоскости. Вот в чем дело. Вы говорите, а как же вот эти цели, как бы, а скажите, как же это вот цели, которые стал президент, будет достигнуты? Никак. Почему? Потому что они не имеют ценности. Потому что они в этой плоскости, в плоскости, где деньги являются абсолютом, они не являются ценностью. Их там нету. Просто там нету. Более того, как бы, если доводить эту идею, так сказать до конца, конечно, мы видим, значит, модель абсолютно вне суверенного мира. Это то самое, о чем мы говорим, глобальный проект. Нет суверенитетов, нет национальности, нет культур, нет религии. Есть только идеи денег. Ну и до счастья одну скрепу подвезли, которая характеризует россиян, как высокоморальных моральных, так глубоко духовных. Сами российские тетки рассказывают, что ныне на рынке нарыченных Існує цілий окремий напрямок для заробітку. Це, звісно, наречені СВОшників. Мовляв, є жінки, які розписувались таку кількість разів за час війни, що далеко не в кожної жінки може бути стільки чоловіків за все життя. А зрештою, ціль одна. Отримати гроші за 200-го СВОшника. Ніхто не вірить в перемогу російської армії, ніхто не вірить в перемогу російського озброєння. Ба більше вірить, що перед ними не чоловік, а потенційний 200-й, який повернеться в чорному пакеті, ну і в цю мить на карточки, задзеленчить улюблений звук, який скаже про те, що Бабос впав. Такса вот была одна женщина у меня и говорит, ты знаешь, сколько я людей расписала, я за свою жизнь только не расписала. Да, да, как серьезно, вот эти, серьезно. Когда мобилизованных, они прям как эти начали, что распишите, срочно, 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 распишите, забирают. И вот да. Так и все бабы с ума сошли. Ну, конечно, я чувствую денег. Все хотят денег. Эх, погиб. Ну еще, быстрее. И на друзей друзья, в МНФСМ. А ви не забувайте обов'язково підтримувати цей випуск своїм лайком. Пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам поширювати украй важливу інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Ставайте частиною нашої родини однодумців і не забувайте задонатити в підтримку 67-ї окремої механізованої бригади. Кожен ваш донат не тільки посилює нашу армію, а ще. й Вберігає життя наших військових і наших захисників. Шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Ну і звісно, бережіть себе. Бережіть Україну. До зустрічі.